Давай. Привет, мы сегодня будем снимать видео шляих. Вот ночью видно. Вот стук. Можете видеть, тут капут. Вот. Мы вам покажем наше КСК. Вот. Ну, давайте посмотрим. Вот. Вот. Вы можете тут видеть мойка. Тут сейчас нашу девочку собирают. Вот. Занятие. Это Белгри. Не шляховский конь. Это наша хвылечка, самая пожилая лошадка. Ну, она не шлях, но попона шлях. Вот, пойдем дальше. Вот, лаецкий жеребенок. Нам не того привезли, просто, ну, так получилось. Вот, шаерский жеребец. Смотрите. Два седла. Английское такое, просто. Вот. Вот кобыла арабская. Она есть, знает, будет знать, ну, что шар. Ой, араб. Шлях. Я тут бабочка. Ну вот, кажется, все. Ну, почти все. Вот вам покажем журнал Шляих. Вот. Вот, видите. Вот. Вот. Ласка. Ну, все. Вот. Ну, все заканчивается. Я хочу вам пожелать хороших выходных. Ну, до свидания.